Сейчас наркотик приму, водички попью и поедем на дорогу. Так, его еще на 2 дня хватит мне. Так, водички попили. Можно возвращаться. Опа. Нам вот туда дороги. А вот локаторы прямо напротив меня. Опа. Опа. Ну, сейчас легче будет, сейчас все время вниз дорога идет. Вот мои следы. Мои старые следы уже затерлись, уже тут проездили. Дожди прошли. Видео выкладываю, которые снимают тут. Так. В основном по значимости. Например, про когда снимаю дорогу, и даже и это не все выкладываю. Загрузки еще не вылетели. Вот трясогузки — это птички моего детства. У нас там в детстве много было этих трясогузок. Я даже гнезда их не находил.
лягушка прям меня сопровождает. И наверное интересно, кто это такой ездит. Еще чуть-чуть осталось. Поехали домой. Ветер в лицо. Мы вот сюда заедем.
река Уптар, речка Уптар. Речка Уптар. Уптар. Конечная полянка. Все вытоптано. Мы сейчас сюда на берег пройдем. И тут выйдем на дорогу. Фонарик горит.
строитель. Дизель 66, 92, 53. Выезжал, было 9 градусов. Сейчас где-то 10 максимум.
Срочно ехать в аптеку, паркам убрать. Just the names and faces and situations who made up the rules that we follow. Who's the chosen fool? I'm the fallen. I'm better than
Привет. Посмотрим, что они тут делают. Вообще непонятно. Уже скоро октябрь, блин. Они ни хрена не делают. Неужто тут сделали? Точно уже закопали.
Ух, ты напугал меня. Не холодно? Не холодно?